Здравствуйте! Добро пожаловать на канал Korean Up, где мы вместе изучаем корейский язык. Меня зовут Озода, и я буду помогать вам на пути изучения корейского языка. Сегодня я расскажу вам, что такое EPS TOPIK и почему это важно, если вы хотите работать в Корее. EPS TOPIK – это тест на знание корейского языка для трудоустройства по системе разрешения на работу. Этот экзамен разработан Корейским агентством по развитию человеческих ресурсов. Он проводится для иностранцев, которые хотят легально работать в Южной Корее. EPS TOPIK нужен людям, которые хотят устроиться на работу в Корею по государственной программе трудоустройства. Участвовать могут граждане стран, с которыми у Кореи есть соглашение. Например, Таджикистан, Узбекистан, Непал, Индонезия и так далее. Возраст обычно от 18 до 39 лет. Хорошее здоровье и отсутствие судимостей. EPS TOPIK не похож на обычные тесты по языку. Он проверяет понимание основной лексики, умение читать. Например, короткие объявления, инструкции, диалоги, а также слушание. Вы будете слушать аудио и выбирать правильный ответ. Экзамен включает две части – чтение и аудирование. Обе части имеют по 20 заданий, всего 100 баллов, но нужно набрать более 60 и попасть в квоту страны. Специально для подготовки был создан официальный учебник EPS TOPIK 한국어 표준 교재. Этот учебник разделен на две части. Первый том – корейский для повседневной жизни. Также есть второй том. В нем корейский для работы. Мы будем изучать каждую тему по порядку с понятным объяснением на русском языке именно по первой части этого учебника. Почему же важен EPS TOPIK? Без сдачи EPS TOPIK невозможно устроиться на работу через государственную программу. А с хорошими баллами у вас есть шанс выбрать хорошую работу, быстрее получить приглашение и легче адаптироваться в Корее. В следующих видео мы начнем изучать корейский с нуля по этой книге. Буква за буквой, тема за темой. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. И помните, корейский несложный, если учить его с умом. Если это видео было полезным, ставьте лайки и делитесь с друзьями. Спасибо, до свидания.